Всем привет! Ну, в новогодние каникулы надо куда-то ходить. И вот мы с друзьями решили поехать в какое-то лосиное пристанище, и там можно кормить лосей. Там еще какая-то программа, в какой-то чум или в юрту залезть можно. В общем, должно быть довольно интересно. Ну что, погнали? Естественно, чтобы смотреть всяких лосей и этих... Господи, как они называются? Лоси и олени, во. Чтобы смотреть оленей, надо ехать за город, потому что в Питере их как бы, ну, вряд ли. А сейчас мы стоим где-то уже на окраине, это озерки. И вот здесь настолько ветрук жесткий. Смотрите, открою дверь. А вот уже поутих немножко. Но на самом деле здесь очень сильно дует, не знаю почему. Так, дверку надо закрыть. Так что вот так вот. Ну что, продолжаем наше маленькое путешествие. Решили перед как бы вот этим всем зайти в Икею перекусить, потому что многие не ели ничего, поэтому как бы, ну, не без этого. Так что хот-доги и вперед. Можно сказать точно, что за эти 11 лет, сколько я не был, точнее, я был, конечно, в Икее, но не ел в ней, хот-доги вполне себе не изменились. И вот у них была когда-то пицца, теперь это такой длинная такая штуковина с сыром и овощами. Но мяса там не хватает, но типа для веганов, все понятно. Толерантность во всех отношениях. Как-то так, в общем, неплохо. Перекусили. И главное, с капучино, с пол-литром водой, с 2 хот-догами и вот этой вот длинной веганской фигней получилось 220 рублей, это очень дешево. В Питере на эти деньги, наверное, можно поесть только в столовой максимум. Ну, в общем, приехали вот в такое место, вот такая есть классная дорога. Дальше мы не рискнули ехать, потому что все-таки оффроудом, но машина не соответствует немножко. В общем, воздух, конечно, понятно, почти Ленобласть. В общем, пойдем смотреть, что дальше. Собачка такая. Пойдем ко мне, разбираем. Подходи. Выдаю всем хочешь. Ну, собственно, выдают вот они вот эти ветки, будем кормить олей. Хотя я не буду, я поснимаю немножко. Ну да, у них. Какой он прекрасный. Это она. Ее зовут Юма. Ну вот, как бы оно питается. Надеюсь, что-то видно. Попробуем чуть другой ракурс. Ну вот, их кормят. Типа они сами ветки не едят, счесывают только то, что сверху веток. Прямо слышно, как ест. А вот один из них на привязи. Сзади ходит жена и дети. Угу. За оградой. Он нам с этой стороны несет корзину с самком. Тут он, да? Да, вот я тобой его кормлю. Ага. Ну вот, оно ест. Это не оно. Ну, животное, оно. Такие вот исторические постройки здесь, причем этот дом сохранился реально с 1800 какого-то года, и вот он в таком виде, ну, вот древняя постройка, так люди жили, собственно. Это еще было очень давно. Вот такое вот место. Ну, а там у нас вот лес, и нас ведут кормить лошадей, но я лошадей не люблю, поэтому как бы не особо этим, честно говоря, интересуюсь. В итоге я вообще не пошел к лошадям, вот они там в загоне стоят, но что-то совсем ни разу не интересно. Все-таки приехали за оленем, поэтому... А здесь вот такие вот леса, шумят леса. Стараюсь, что-то в лесу не был. Прям ностальгия по детству такая. Хотя лес, я, честно говоря, сильно прям не люблю. Я до мозга костей городской житель, мне среди железа гораздо более комфортно. Но из зоны комфорта иногда все-таки надо выходить. Вот так вот выглядит у нас сейчас лес. Это, опять-таки, повторяю, Санкт-Петербург. 3 января. Плюс 3 градуса. Снега даже ни грамма нету. И вот так вот у нас в этом году весело. Так проводим новогодние праздники. Вот опять нашли оленя. Вот, а вообще вот здесь такая вот панорамка получится. Стоит вот эта вот юрта, костер горит. Вот такое вот интересное место. Так, возьмем кружком все это дело. Лесом пахнет. Блин, уже не декабрь, уже январь. И пахнет лесом, как осенью. Типа грибы собирать. Даже грибами, кстати, пахнут.
Так что всякая фигня, какие-нибудь поганки, наверное, растут даже. Забрались мы в ЧУМ. Что надо сначала покататься, а В потом общем, говорить. довольно интересно. Тут и даже иностранцы у нас, но вот так вот здесь в ЧУМе. Костер горит. Это, конечно, всегда уютно, что говорить. А вот такое вот здесь внутреннее устройство. Собачка Так, собственно, лежит, люди там жили. Бочка, рядом кресло. Мгм. Как-то, в общем, вот так здесь. Ну, немножко костра вам на экран, потому что это круто. Мы сидим тут уже не знаю сколько минут, и тупо пялимся в костер, слушаем всякие истории. Прикольно, реально, очень атмосферно. Поэтому дров потребно не такое безумное количество. Просто смотрим в костер. Совсем в экстренных ситуациях, когда там длительный какой-нибудь буран или еще что-то, можно пару-тройку шестов сжечь. Как бы. Хотя, конечно, такие шесты в тундре это большая ценность. Ну, потому что высокие прямые деревья, это все-таки... В общем, выходим из этой деревни вот по такому замечательному лесу. Ай, короче, здесь весело очень идти. Даже мы идем без машины, потому что машина налегке поехала вперед нас, чтобы во всем вот этом вот не застревать. А казалось бы, сколько там километров от Питера, от Меги. Ну вот как-то так. Закончилось это небольшое лесное путешествие. Было прикольно, особенно атмосферно было у костра. Прям какие-то детские воспоминания нахлынули на всех. В общем, было здорово. А кому это понравилось, ставим лайки. Ну, кому не понравилось, естественно, дизлайки. Подписываемся на группу. Кто первый раз пришел, подписываемся на канал. В общем, всем удачи, всем пока.